Дорогой мальчик поздравляю тебя с твоим 17-летием. Желаю тебе всего самого хорошего. Желаю тебе, чтобы сбылись все твои мечты, исполнились все твои желания. Желаю тебе и всем детям мирного неба на командовании, почаще улыбаться, почаще побольше друзей. Желаю тебе, чтобы ты никогда не забывал эту школу. Никогда бы возвращался сюда почаще. Потому что здесь а, все твои учителя, которые тебя выучили, которые дали тебе путевку в жизнь. А мы, в свою очередь, мы с папой делаем все-все, что от нас зависит для того, чтобы ты был счастлив. Еще раз с днем рождения! Олежка, поздравляем тебя с днем рождения! Долгие годы ты был с нами рядом. Ты был солнышком нашего класса. Ты был дырочкой нашего класса. И бессменным редактором нашей газеты. Все пожелания, все желания, все надежды, которые мы на тебя возлагаем, я думаю, ты оправдаешь. Всего, чего ты хотел добиться. Ты добился своим трудом, своим желанием достичь больше. Всю жизнь сейчас в школе ты обращался к знаниям. Не только школьным, не только интернету, не только журналам и газетам. И постоянно себя совершенствовал. И на сегодня, выпуская такого ученика, мы думаем, что это будущий Президент нашей страны. Олежка, желаем тебе всего самого-самого хорошего. Любая девушка, не молоденькая. Желаю счастья, здоровья, долгих родов и всего самого наилучшего. Чтобы життя было одним, одним радостным и долгим мы ну, ну, Вчителя бувають учні, про яких пам'ятаєш протягом всього свого життя. Любий Олешко, ти мій найкращий, найулюбленіший учень. Я від усієї душі вітаю тебе з днем народження. І бажаю, щоб твоє життя було світлим. щоб дорога твоя була рівною, щоб всі гори, які зустрінуться на твоєму шляху, були досягнені. А головне не забувай рідну школу, друзів, батьків і будь справжньою людиною. Успіхів тобі і нехай збудуться всі твої мрії! Сьогодні в дітей випуск наш Олег святкує своє день народження. Твої свято сьогодні в нього, Олешка. Я вітаю тебе від щирого серця з твоїм святом. Бажаю тобі, щоб твої бажання всі здійснилися. І я хочу сказати, що ви всі, вся шоста школа, весь педагогічний колектив буде сумувати, що ти від нас йдеш. Але все одно ми тобі бажаємо, щоб твоя дорога була тільки рівною, щасливою, всього тобі найкращого в твоєму житті. Алеш Павлячок, я поздравляю тебе з днем рождения. Желаю тебе оставатися таким же відзивчим. таким же добрым, таким же талантливым, ты обязательно должен достичь в жизни огромных успехов. Мы будем очень на это надеяться и гордиться тобой. Спасибо тебе за то, что ты был в нашей школьной жизни, и не только в жизни, просто в жизни. Ты такой умничек. И лично от меня тебе огромное спасибо за все то, что ты сделал для школы и для меня лично. С днем рождения, Олег. Будь здоровым, любимым. И расти на радость своим родителям. Uh, Первой чергою я хочу поблагодарить не приветствовать, а поблагодарить, коллегу за, за то, что он есть, был у нас, и я гадаю, что он будет продолжать будет сднявать, потому что такие люди залишаються в на вашу. Хочу поблагодарить коллегу. Щоби він виправив свій єдиний недолік. Виявляється у павликах Олега Олеговича що так само існує цей недолік, на мою думку, полягає в тому, що Олег не може не робити. Він беревся за будь-яку справу. Причому робить її на 100%, на 200%. 10 і таким сином абсолютно не вишкодує Я хочу, щоб Олег навчився шкодувати себе, цінувати себе щоб є люксилу у свої сили. Я думаю, що о них ніколи не забудеться. Ні музею не забуде ні музей, ні, ні одинацій кабінетів, ні тим паче хатків наукових я зрозумію, я, о, хучна, я хучна, на Я зрозуміла, що як учня, як учня, вдячний на січку. Але я вдячна увагу і Тому що дійсно людина, то я чим почути. Це людина, яка є справжньою справжньою, людина, на якому живувати. Людина, яка толерантна, може відстояти свою точку зору і вести її інших. Я бажаю олені для успішів, я бажаю високих творчості, я бажаю родину любові, труси, наснаги, терпіння, все тебе бажає просто дорожні. Але вітаю тебе з днем, народження. Бажаю за ті, що ти в цьому житі для всього, чого ти сам вважає. Дивлячись на тебе, це для мене вважають майбутнє майбутнє, майбутнє нашої держави. Хотілося б, щоб саме такі люди, як ти представляли, являли дійсними представниками нашої країни. Щоб тебе було все, щоб тебе було все робіт, тебе була ця робота, тебе було бажання, тебе було знага. Щоб ми про тебе згадували, як погода краще. Не народження. Від щирого серця вітаю тебе з днем народження. Я, як вчитель, пишаюся тобою, ти гордість нашої школи. Бажаю тобі, щоб завжди тобі щастило в житті. Я бачаю в тобі. Майбутнього президента нашої країни, який принесе нашому народу мир, спокій і добробут. Хай завжди тобі щастить. Щастя, всього добро! Хочеться сказати дуже добре, але скажу вам. Хай дізнаться все, що ти замріяв, все, що ти забажав. Хай у твоєму житті складається все так, як у И Виталий Батанович. Дорогая Лешка, Юлия Александровна от всей души от всего сердца поздравляет тебя с днём рождения. И хочет пожелать тебе всего самого наилучшего, самое главное, не потеряться и найти себя в этой жизни. Мне не легко смеяться, радость разделять, мне всегда с тобой приятно просто поболтать. Я всегда с тобой буду и во всем тебе. Ты, Олежка, просто чудо. Я тебя люблю. Олежечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, хороших друзей в жизни. Успеха, удачи в учебе, в дальнейшей работе, в жизни. И я хочу еще от тебя пожелать, чтобы знание английского языка сопутствовало тебе в твоей дальнейшей работе и вообще во всем остальном, что... В этом светлый весенний день. Олег, мы тебя поздравляем с днем рождения. Ты будущее нашей страны. Ты у нас гений, ты у нас лучший. Ты гордость не только нашей школы, а всего изюма. Весь изюм, весь изюм знает, что твой аттестат – 12 баллов. И это твое самое большое и достижение, и твоя работа, и твои старания. Я тебе очень благодарна за то, что ты учился в нашей школе. Мария Ивановна, естественно, к этому всему добавляет здоровья, удачи, успехов. Ну, иногда, когда будет скучно, вспомни нашу поездку в Ивано-Франковск. Там всегда станет радостно. Были моменты, которые вспоминать хочется. Всего самого-самого хорошего. Чтобы ты в жизни, у тебя было всегда то, что ты хочешь. Будь счастлив и удачный. И удачным, конечно. Всего доброго. поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе всего самого хорошего, любви побольше. Никогда не забуду, спасибо, что ты мне рассказал как-то, это правило игры, это ноль, это, я думаю, ты помнишь. Желаю тебе побольше счастья, любви, хорошо закончить учебу, в принципе, желать-то и не надо. И хорошо тебе сдать за и поступить в универ или куда ты там хочешь. Хочу сказать тебе спасибо Эй, за все твои советы и уроки, что ты мне преподнес. Хочу сказать, что я очень рада, что у меня есть такой друг, как ты. И всегда я буду помнить все наши э, совместные э, турниры, все наши совместные конкурсы. Особенно буду помнить всегда наши все уроки по физике. Э, хочу пожелать тебе всего самого хорошего. Олежка, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья. Здоровья Друзья, хорошо смерти после школы. Еще тебе хотела поблагодарить за то, что благодаря тебе мы собирались на а -а -а. кружок и классно ты вся на этом. Спасибо. Рогарик, поздравляю тебя с днем рождения, желаю всего самого-самого лучшего, чтобы в жизни у тебя был только успех, только счастье, и чтобы все в твоей жизни все было хорошо. Короче, я поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, успехов, шоу. все было, короче, Шоу! Дорогой Олежка, мы тебя поздравляем с днем рождения, желаем всего-всего хорошего. А особенно здоровья, чтобы ты добился все тех же успехов и в жизни, и чтобы таким оставался трудовым днем. Спасибо тебе за все. Я тебя тоже так поздравляю с днем рождения. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты оставался таким веселым, задорным, успешным. Олег, меня поздравляют с днем рождения. Желаю тебе счастья, успеха, чтобы ты всегда добивался своих целей. Не забывай нас.